Здорово всем! Это неплановое видео на мой канал. Я ехала со школы и вот увидела, что снег все-таки лепится. У нас просто уже 2 дня лежал сухой снег. И вот на третий день начало тануть все. И можно лепить. Я здесь сделала такого котика, который цепляется. Я вообще не думала, можно не буду надо снимать видео. Потом решила, дайте еще покажу вам, что я сделала. И вот второй котик. Вот, ладно. Всем пока.